Дорогие женщины, если вы стали замечать, что теряете мочу при кашле, чихании, смехе, испытываете сильное желание помочиться при звуках льющейся воды, теряете мочу при поднятии тяжести, посещая тренажерный зал или изменении положения тела во время танцев, знайте, это инконтиненция, разные виды недержания мочи. Состояние, которое можно и нужно лечить. Только использование урологических прокладок в этой ситуации не решение этой неприятной проблемы. Современная медицина располагает несколькими видами лечения этого заболевания. И выбор зависит от вида инконтиненции, степени тяжести недержания мочи, сопутствующей патологии и личных предпочтений пациентки. Приходите в ЦЕЛТ, мы разберемся в вашей проблеме и поможем избавиться от этого неприятного, неудобного состояния.